ще крок до Голлівуда, але у нас своє цей сміх, дитяча врода, мотор і дубль є. Махнемо всі рукою батькам, усім привіт. Є в нас така нагода зробити кращим світ. Байки, скоріше вмикай! Байки, давай заряджай! Байки, у кожному місті! Байки, дивись українське! Байки, скоріше вмикай! Байки, давай заряджай! Байки, у кожному місті! Байки, дивись українське! Чего вы переживаете? На этих турнирах собаку съем. Мы вообще-то тоже танцами занимаемся, если что. Ну, красотки, первое место вам обеспечено. Если растеряетесь, то берите обаянием. Я всегда так делаю на концертах. Девочки, все пропало. Что случилось? Ника, отдышись. Скажи, что пропало? Короче, пипец. Пипец. Там поменяли судью. Как поменяли? И что теперь делать? Вот это попали. А я говорила, не спешите, меня кто-то слушал. Да, ситуация не из приятных. Боже, сколько денег вбухали. Может, попробуем с этим договориться? Тут час до турнира остался. Да, с чем договариваться? Карманы-то пустые. Да, придется своими силами, девочки. Вы конкурсанток вообще видели? Стремные такие. Я видела, когда поднималась в гримерку. Жуть. Так, мы сейчас порепетируем, и все будет хорошо. Давай ча-ча-ча. Давай джай. Ча-ча-ча. Да бог с ним. Давай и то, и другое. А я бы еще и вальс вспомнила. На войне все методы хороши. Так, зачем вы между собой соревнуетесь? Оставьте свой пыл для победы. Так, собрались мыслями и бегом на турнир. Побежали, уже начинается. Соком. Ника,
вечно ты где-то пропадаешь. И где ты была? Я тебя на турнире не видела. Я? Тебе что, вообще все равно? У нас, между прочим, первые места. Подруга, как велик, то тут, то там. Я, между прочим. Вот если бы у тебя был концерт, и мы бы так поступили, тебе бы это сильно понравилось? Я же говорю. Кафе посидела. Наверное, клубничное мороженое ела. Да блин. Видишь, ей даже сказать нечего. Я все пороги обижала перед вашим выходом. Жюри договаривалась, кофе им настила. Знаю, что победили. Я сама просила вам первые места поставить. А вы... Подруги не те, что хлопают в ладоши, когда все хорошо, а помогают, когда плохо.